Все, парни, тут у опять неделя, опять мурстайл и опять будет цікава тема. Сегодня поговорим про цукор. Все знают, что такое цукор и какие корисные, не корисные. Майте уявление взагалі. Только буду на российский, потому что не встиг Да нет, мы тогда вышли. Хорошо. погнали. Цукор. Сахар или сахариды? Краткое общее название для всех простых углеводов. Простые углеводы присутствуют в пищевых продуктах или образуются в организме после переработки сложных углеводов. Сахароза, из нее целиком состоит сахар, который производится из сахарного тростника и сахарной свеклы. Сахар. Бытовое название сахароза это углевод состоит из глюкозы и фруктозы и имеет сладкий вкус. Энергетическая ценность составляет 490 калорий на 100 грамм. Это много. При этом никаких витаминов и минеральных веществ в нем не содержится. То есть сахар не имеет биологической и питательной ценности. Вообще. Почему сахар вреден для организма? Обилие сахара в питании, резко, резкие перепады его уровня в крови вызывают нарушение нейронов, от чего возникает ложный аппетит и переедание. Нарушается липидный обмен, возрастает уровень холестерина в крови, проникаемость в сосудов, риск развития атеросклероза, сердечно-сосудистых заболеваний. Что такое сахар в человеке? Сахар в крови или глюкоза это моносахарид, который организм получает из пищи и использует в качестве основного источника энергии. Молекулярная формула глюкозы СТДД1000, это такая формула, сахар поступает... Сахар поступает. важный вопрос пропустил. Не, ну, секунду, еще попали, пожалуйста. Подойдешь по -лично. Сахар поступает в наш организм в нескольких различных формах, таких как фруктоза и галактоза, которые являются моносахаридами и изомерами глюкозы. Что дает полный отказ от сахара? Интересно? Да. Отказ от сахара улучшает состояние кожи, снижает воспали... снизит воспаление и способствует более здоровому внешнему виду. Снижение риска диабета, диабета. Отказ от сахара может снизить риск развития диабета и помочь контролировать уровень сахара в крови. Это особенно важно для тех, кто подвержен сахарному диабету. Сколько норма сахара в день? Врачи-диетологи рекомендуют здоровым людям ограничивать употребление сахара не больше 25-30 грамм в сутки. А мы сколько употребляем, знаете? Много. Ну, а что такие мы? По статистике, средняя норма употребления в Украине сахара 107 грамм в сутки надо 30, 30, а мы 170. в раза, грубо говоря в США 160 грамм. американцы 160 грамм. это, это политика подошвы можно ли обойтись вообще без сахара для оптимального здоровья жизни функционирования в целом человеку вообще не нужен дополнительный сахар мы его в достаточном количестве получаем в естественном виде с фруктами, овощами с цельнозерновыми бобовыми и так далее. Колбасами. Откуда организм берет сахар? Глюкоза попадает в организм с пищей, продукты питания расщепляются в желудочно-кишечном тракте, после чего глюкоза всасывает в кровь. Для того, чтобы глюкоза попадала в клетку, нужен инсулин. Это гормон, вырабатывающийся в специальных клетках поджелудочной железы и вычисляет проницаемость клеточных мембран для глюкозы. То есть, ну, у нас есть глюкоза, у кого ее нет, у тебя коля. А у тех, у кого сахарный диабет, она не попадает в клетку. Да, да? Не, не, работает, работает. не, работает, глюкоза, получается. Инсулин. Инсулин, инсулин да. Да. После потребления он... Почему сахар самый вредный продукт? После потребления он хранится в печени, в виде гликогена. Если гликоген начинает превышать норму, избыток сахара начинает откладываться вот в этой теме, в виде жира на бедрах, в животе. Потребление глюкозы и инсулина вызывает ложное чувство голода. Способствует перееданию. Почему сахар вреден, а мед нет? Знаете? О, вот это интересно. Сахар выше по гликемическому индексу, чем мед. И это означает, что уровень глюкозы в крови после его употребления повышается быстрее. Это связано с более высоким содержанием фруктозы и отсутствием микроэлементов в составе сахара. А в меде есть микроэлементы, и он не такой вредный. Нужен ли вообще сахар организму? Сахар – это идеальный источник энергии. Он необходим вообще для нормальной работы мозга, мышц. Без сахара ухудшается кровоснабжение головного спинного мозга. Недостаток сахара может приводить к слабостям, головокружению, сонливости, снижению интеллектуальных способностей. Что будет, если из рациона убрать сахар? Итогом станет то, что отказавшийся от сахара организм зафиксирует уменьшение веса, улучшит качество сна, появится больше энергии для активного образа жизни, нормализуется уровень глюкозы в крови. Благодаря этому снижается риск развития сахарного диабета второго типа и первого. Что такое сахарное лицо? Все знают? Большинство людей любят сладкое и ежедневно потребляют сахар. Последнее содержится не только в кондитерских изделиях, но и в хлебцах, в крее, полуфабрикатах и соусах. Каждый съедён, съеденный грамм сахара ведет к старению лица, кожи. Поэтому в косметологии есть такое понятие – сахарное лицо. Лица кожи или кожи лица? Кожа, кожа лица. лица. Угу, а как, сахар, как сахар влияет на мозг? Приводит к повышению артериального давления, что не лучшим образом сказывается на интеллекте. Способствует потере эластичности артерии и тем самым возрасту поступлению крови в мозг. Утолщает стенки сонной артерии, что является одной из причин утраты памяти и познавательных функций в преклонном возрасте. В каких продуктах нет сахара? Также эксперты перечисляют продукты, в которых сахара почти нет. В их числе оказались овощи, а именно огурцы, сельдерей, сладкий перец, баклажаны, кабачки. В этом же списке попали ягоды, точнее малина, клубника, а также фрукты, зеленые яблоки, помело, а гейфрукты, несладкие груши и сливы. А в каком самое больше всего сахара овощи? Знаете? Баранка. Виноград. Тыква. Тыква. Самым сладким овощем является тыква. В ней содержится 32% сахара. Mm -hmm. Mm -hmm. Да, mm -hmm. Ну, наверное, не, не сахара такого, как вот. Yeah, нет, вот этого его, сахара. Вот Это самое, да? Вот сахара. Ну, а тебе типа полезно считается? Ну, конечно, полезно. Что происходит с телом, если перестать есть сладкое? Давайте по, по, по концовке. Что происходит с телом, если перестать есть сладкое? Нормализуется вес, повышается энергетический уровень, улучшается настоящий вкус продуктов, улучшается функционирование сердца и головного мозга. И сколько длится ломка от отказа от сахара? Кто, кто знает? Ну 21 15. день, наверное. Спустя 14 дней отказа от добавленного сахара организм полностью привыкает к изменениям в рационе. Аппетит восстанавливается, психологическая зависимость от еды проходит больше не возникает желания е... заедать скуку или стресс. Но для какого, орг... для какого организма сахар вреднее всего? Для больного. Это переважает и повреждает вашу печень. Это жировые капли накапливаются в клетках печени и приводят к заболеванию известному как неалкогольная жировая болезнь печени о которой до 1980, 1980 года никто и не слышал, но которая сейчас поражает около 30% взрослого населения мира. И называется а, жировой поток Да. И парочку анекдотов по, -по, -по концовке. Фима. Фима был очень опытным человеком и умел жить. Поэтому, когда к нему приходили, не дай бог, гости, чтобы не было катастрофического расхода сахара, он наливал им чай до краев чашек. Но гости тоже были не якутской, например, национальности, и пили чай в прикуску. На! Молодцы! Положил сахар в чай, и размешивая его до тех пор, пока не дойдете до своего компьютера. Та лужа, которую вы сделаете по пути, будет не липкая и не сладкой. и вы сможете спокойно вытереть ее своим носком и еще парочку афоризмов. Сторож перепутал сахар с солью, и у мальчика ворвавшие яблоки и слиплась жопа. В детстве, когда остальные дети сыпали в чай две ложки сахара, Вася сыпал одну. Уже с детства у организм требовал полусладкого. Все.